Иван Петрович, что случилось? Слыхали? На насосной станции плановый ремонт затеяли. 3 дня воды не будет. Вот, запасаюсь. 3 дня? Ох, как же я грядки-то поливать буду. А суп детям варить? Готов перейти на пиццу. После пиццы захочется пить. С водой надо что-то делать, Петя. Посоветуемся с друзьями. А из реки вы точно пить не можете? Для людей вода в реке недостаточно чистая, Буль. А мне нравится, со вкусом тины. А давайте бочку сделаем, как у Степана Петровича, только в 100 раз больше. И как бабушка будет из такой мегабочки воду набирать? По лестнице с ведрами забираться? А что, если найти подземный источник на вашем участке? В подземных источниках вода чистая. Отличная идея, Анки. Но сначала надо сделать так, чтобы бабушка вас не заметила. Турбозавры вперед! Бабушка, мы выиграли в лотерею развлекательную поездку на беспилотной машине и дарим ее тебе. О, правда? Спасибо, мои дорогие. А соседям можно? Конечно! Поиск воды с помощью лозы – древнее искусство. Надо ходить по участку с веточкой в руке. В том месте, где под землей есть вода, она начинает поворачиваться. Сейчас. О, вода здесь. Поздравляю, Зер. Ты нашел водопровод. Похоже, подземного источника тут нет. Мы обязательно что-нибудь придумаем. А может, все-таки сделаем огромную бочку? Драк, ты гений! Я? Нет, я турбозавр. Мы сделаем водонапорную башню. Это вроде большой бочки, установленной на высоких опорах. И подключим к водопроводу. Под давлением вода будет сама течь по трубам. Задача сложная, но нет ничего невозможного. Турбозавры, вперед! Не любит быстрой езды. Прекрасно покатались. Ой, а это что такое? Похоже на водонапорную башню. Ну да, тут рабочие приезжали и быстро поставили. А теперь давайте чай пить. Ну вот, водонапорная башня есть, а воды нет. Смотри-ка, говорили, 3 дня воды не будет, а тут и минуты не прошло. Молодцы, быстро работают. Трак, если бы не твоя идея с бочкой, поселок остался бы без воды. Да, иногда неудачная с виду мысль может оказаться гениальной, если ее додумать. Правда? Здорово! У меня много мыслей. Например, про камнемяч. Отличная мысль, Трак, но тебе надо ее додумать.